Вночі в Болграді було гучно, внаслідок атаки було пошкоджено електростанція. І поки фахівці працюють над відновленням електропостачання, у Богатській громаді було розвернуто 9 пунктів незглавності, 5, які безпосередньо у населених пунктах громаді, і 4 у самому місті. Журналісти інтернет видання Махала вирішили перевірити, у якому стані та чи взагалі працюють пункти незглавності. Она что тут можно Сегодня ночью были полное укрытие было. Да. Сегодня приходили э, знакомиться с укрытием люди приходили. Чтобы... Тоже вот чайники, вот ресетки Да, девочки должны были принести еще удлинители дополнительные. Здесь можете посидеть. вон вон розетки. Вот розетки дополнительно. А вы генератор, когда сюда, ну, по потребе, когда сюда люди приходят, а, да? Мы не включаем генератор, чтобы приготовить детям кушать. Угу. Все с утра вы можете принести, генератор работает. А. Мы приготовили обед, завтрак, обед и полдник. Угу. И тогда включаем генератор, экономим топливо. Вы накидаетесь, здесь снизка. Ага. Сейчас я фонарь там с той стороны фонарь. Это первое помещение. Здесь у нас пьясенная группа и вторая младшая. Вот здесь сейчас фонари, просто они сейчас заряж... заряжаются, ага. вам их принесли. Вот смотрите, это второе помещение. Ага. Здесь у нас дети. Он у нас тянет. считается, приготовить и отопление. тянет и кухню тянет. Ну, садики, может, и есть, а генераторы можно mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Так. Зарядки для телефонов есть, угу. гигиеничные средства, может быть, кому потребно. Можно купить каву, чай, вода есть, все есть. можна відпочити, заспокоїтися. Є аптечка. Який, який режим роботи? От поки є тут... Поки є ми на роботі, mm -hmm. він працює в пункті замісті. Тому що це школа, так. і ми боїмося запускати так, когось чужого сюди. Ой, я говорю, что Thank you.